если ты изнемог от страданий и слез, если жизнью ты разочарован, от судьбы получаешь шипы вместо роз, и клянешь ты свой жребий суровый. Если сердце твое истомилось тоской, на пути лишь одни неудачи, если ум твой смущен непосильной борьбой, и в отчаянии горько ты плачешь, не тоскуй, ободрись, ты не так одинок, ты не всеми оставлен друзьями, самый лучший и верный твой друг недалек, он незримо присутствует с нами. Это друг Иисус, кто следит за тобой, кто запросы души твоей знает, кто усталым, разбитым дарует покой, а бездольных кто утешает. Лишь открой свое горе, доверься ему, он поймет твое сердце больное, лучезарным сиянием рассеет он тьму и ведет в свое царство покоя. Он в разбитое сердце надежду вдохнет, и любовью своей неземною он утешит тебя, твои слезы отрет, плач, стенание заменит хвалою. О, немедли, сегодня Иисусу скажи, что в груди твоей жизнь угасает, и он радость пошлет, и свой мир для души ярким пламенем жизнь заплавит.